Всем доброго дня, мирного неба над головой, всем 36.6 На сегодняшний день мне в личку написали люди за сегодняшнее видео, которое вышло ночью на моем YouTube канале Пытание было и по поводу второго табельного Почему я обвиняю только Литвинова? Нет, там не только Литвинова я обвиняю эти приказы исполнял ли и директора депо и исполняли приказы нарядчики. Но вы понимаете, если сейчас гамузом это все схватить и уволить всех этих людей, которые подчинялись и выполняли эти наказы, то в киева никому не будет работать. Ни директоров, ни нарядчиков. Я никого не защищаю. Я за справедливость. Но хочу сказать вам одно. Все прекрасно знают, что такое не выполнить приказ э -э, господина Литвинова или госпожи Дюжевой. Это плохо заканчивается. Человек может остаться безработным. Э -э, или врагом номер один. Я помню такой случай. Э -э, был в Подольском депо трамвайном директор, э -э, бывший начальник ГАИ, места Киева не помню точно, не буду брыхать, Но был какой-то полковник. И когда он пришел к нам в Подольское депо директором, он решил познакомиться со мной. И еще и с одним водителем, с Анатолием Тищенко. Когда я с ним познакомился, он рассказал правду, как он к нам попал. Я пока не хочу это озвучивать. Вот. Потом, когда ввели Электронный квиток Е-квиток. Чем больше пенсіонеры накладу, забыл, как оно Боже уже называется, стоїть в транспорте міста Києва валідаторы. Чем більше на валідаторах наклацають пенсіонери, тем більше бюджетних грошей получать КПК в пространстве. Директор виконував приказ замгенерального директора на то время, господина Литвинова выходили водители, которые сейчас могут дать даже свечение, я с ними уже балакал, с некоторыми, которые готовы рассказать, как это все было, прибегали на конечные станции, и там у нас же много работников, пенсионеров, когда-то я говорил, что и КП держит держат 90%, даже пусть не 90%, 85% работают пенсионеры, а остальные все это молодежь. вот, И набрали пенсионные, и давай <соспит> клацать э, карту Киянина. И давай клацать вот эту карту Киянина на конечных. <соспит> ну, это длилось недолго, пока месяц журналистка из каких-то газет или даже 1 плюс 1, я уже не буду, не помню, но я помню, что журналистка словила э, на этом деле как это все происходило, и она сказала, что на это все будет освещать. В итоге господин Литвинов дал наказ уволить Мартынюка, тогда Мартынюк был замдиректора, и этого бывшего полковника, который занимал должность директор Подольского депо, тоже уволить. Делается шахер-махер, увольняют этого директора, он звонит мне, как, что, я выполнял приказ Литвинова, ды -ды -ды, кому можно обратиться? То есть, вы понимаете, какие схемы работали? Какая работала схема? Вот. И э, Мартынюка там на неделю отправляют в отпуск, или на пару я уже не буду врать тоже, не помню. помню что его отправили на пару дней отдохнуть э, от этой подставы, и потом э, Мартынюка возвращают назад и даже вроде бы как, я не помню, на повышение, чуть ли уже не исполняющий директор в ТВО, в, ВО директор Подольского трамвайного депо. Понимаете, как происходит шахер -махер. То есть господин Литвинов убирал чужих людей, которые никогда не относились к в по которые приходили через КМДА, там, через знакомых, там, как вот этот директор, бывший полковник, рассказал, что он или 5, или 10 тысяч долларов заплатил какому-то другу КМДА, чтобы его поставили э, директором э, в Подольской трамвайной депо, чтобы на пенсии не сидеть. Это правда, он мне это рассказывал, все, и вот эту подставу тоже рассказывал мне. И я был просто шокирован этому всему, просто шокирован. И на сегодняшний день госпожа Дюжева сидит, э, главный экономист которая порушив законодательство э, при покойном Мацюке было э, ей э, недоверие выдвинуто, и она должна была покинуть э, работу КПК в но она этого не сделала. Вот, и э, Мацюк умер, и она сидит, продолжает сидеть себе дальше. Вместе с господином Литвином. То есть, это две людины, которые издеваются над людьми по зарплате, по этому второму табельному. И зараз все будет проходить безнаказанно не такого не будет. У меня остались корешки, есть многие водители, которые готовы дать показания, что они работали на этом второй табельном. и что он присутствовал еще месяц тому назад. Но э, пришел генеральный директор женщина э, юрист, я напомнил, что это было противозаконно. И бегом, бегом, бегом все концы за, зачистили. И второй табельный не присутствует. Вот, как-то так. Уже журналисты некоторые со мной связались и хотят взять у меня интервью. Я готов его дать. Но я все расскажу на сегодняшний день. Виталий Владимирович Кличко, я обращаюсь к вам. Вам же все равно доложат, я знаю. Потому что это видео выходит не только на моем YouTube-канале, оно идет и дальше на другие ресурсы. И я хочу сказать, хватит прикрывать вот это вот. Хватит прикрывать людей, которые занимаются вот таким вот коррупция, это коррупция. И людина продолжает сидеть. Как на сегодняшний день объявили, э -э что ищут директора метрополитена, его подозревают там в чем-то. Я долго смеялся, зная о том, что э -э директор метрополитена, как и господин Левченко, директор генерального э -э КП и они уже давно находятся за кордоном. И шукают... ну, просто дуже смешно. Просто ну, делаем вид, пыль в людям запускаем, глаза пускаем, и дальше продолжаем делать свое. Ребята, всем 366, подписывайтесь на мой канал, дальше будет еще интереснее.